Реальный отскок – это только тогда, когда все слабые руки вышли с игры. Как крупные игроки используют ликвидность? Стратегия пылесос ликвидности до объявления накопления позиций при низкой волатильности. Во время объявления создания искусственных движений для запуска стопов. После объявления закрытия позиций по выгодным ценам. Манипуляция на фьючерсном рынке. Создание больших позиций для влияния на стоп-цены. Использование опционов для создания гамма-сквизов. Координация между различными биржами для максимального эффекта.